У вас есть любимое зброя? Конечно. Какое? АКСУ. Угу. Исключительно. Причем это в том числе выбор Кирилла Алексеевича Буданова. Угу. Да. Была одна просто ситуация, я уж там не буду рассказывать, но он был с автоматом. И все вокруг были с ну, крутыми какими-то иностранными системами, а он был с точно таким же АКСУ, как у меня. А вы не, вот. не пытались, чему он не с крутым модным, а с АКСУ? Я вообще считаю так, насколько я его наблюдал, ему модность и крутость вообще в принципе абсолютно вторично. То есть есть задача, есть цель, к которой нужно прийти и э, ну все. Вот э, там, как он выглядит, как он там значит экипирован, это там стандартный пиксель вооруженных сил Украины или там супер классный МТП, это для него абсолютно вторично, потому что он не на показе, да, а он на войне. Он, а вот, он постоянно. любит попрактиковать, ну я так ну, разумею, очень по сильно, розповедям. очень сильно, поэтому, э, конечно, что же риск? ну ну, я так понимаю, что цены за 20 километров с пункта ну, управления. Вы просто понимаете, как бы, когда я куда-то рвусь, мне mm -hmm. могут сказать, что там типа нет, ни в коем mm -hmm. случае ты сошел с ума, сиди вообще там, а я там уже там весь с автоматом рвусь, mm -hmm. там, помогать, спасать, выручать или там бежать с флагом. Там. А, а когда он куда-то рвется, ему, конечно, никто ничего сказать не может. Ухорона. Поэтому... Да, что они? Ну, он очень в этом плане. Я убежден на 100%, не знаю, на 1000%, что ни один. Глава ни одной разведки мира в России, в Европе, в США даже близко не делает тех вещей, которые делает глава э, ГУР Украины. Вы расскажет, расскажете? Как? я? не могу рассказать, да, не, я не знаю, мне даже спрашивать спрашивают заранее, вот, потому что это, ну, понятно, наш э, многоуважаемый руководитель. залышим это да. ему, якщо Вен когда-нибудь расскажет. Ну вот, просто для меня это пример э, смелости и такой э, отваги. Вот нужно показать на собственном примере? Понимаете, всегда будет вот это вот между богатым и медным, mm -hmm. между солдатом и офицером, мы пашем, вы жируете, мы воюем, вы получаете там звание. Это будет всегда. А тут вдруг ваш офицер взял автомат, вы там сами забоялись, а он пошел и сделал. Ой, ну так, пацаны, ну шеф погнал, ну-ка все вперед. Просто можно же говорить, да, все вперед, Тук -тук, я можно там говорить пар... все за мной. Я правильно розумію, операції, які він розробляє, він розуміє, чим вони можуть завершитися, тому що він сам в деяких з них був на полі бою. Він просто може, і всі це знають, то просто може в будь-який момент там, взяти АКСУ, да, там, пригнути в якийсь там броневік, або в лодку, або в вертольот, mm -hmm. і поїхати туди, поплити, полетіти. І ой, ну, типу, як це? Ну, сучасна війна, вона ж не передбачає присутність воєнначальника непосредственно так. Oh. на полі бою. Тим якщо він не попередив. Звісно. А тут бах и уп, и вот туда. И все, типа, шеф здесь, елки типа, погнали.